Можно ли купить полностью мануфактурные механические часы за 2000 рублей? Да, если это Восток командирские. Привет, друзья, с вами Виктор и вы на канале про часы. Сегодня смотрим на командирские классические часы от Чистопольского часового завода «Восток». Часы, которые не меняли свой дизайн на протяжении десятилетий и до сих пор остаются актуальными. Да и в принципе нет на рынке реальных конкурентов этим часам. За ту цену, которую предлагаются командирские, никто не сделает вам часы мануфактурными. То есть с механизмом, со стрелками, с циферблатом и корпусом полностью выполнены на одном предприятии. Как выглядят эти часы сегодня и стоит ли их покупать, в этом видео. Итак, давайте смотреть на часы. Поставляются они вот в такой абсолютно простой картонной коробке. Есть надпись «Командирские часы наручные механические, сделано в России». И на приклеенном ценнике шифр модели 811-783. Коробка абсолютно простая, но в принципе здесь дорогая коробка и не нужна. Во-первых, цена самих часов довольно низкая. Во-вторых, часы изначально позиционировались как часы для военных. А там чем проще, тем лучше. Но давайте откроем и посмотрим, что внутри. Помимо самих часов у нас есть документы, давайте взглянем на них. Часы наручные механические «Восток». Здесь информация по механизму. У нас установлен механизм «Восток 2414А». И адреса сервисных центров. Кстати, довольно много сервисных центров у «Востока». Вам не нужно отправлять часы непосредственно на завод-производитель. Есть очень много магазинов, сервисных центров, где эти часы могут обслужить. Ну и давайте к самим часам. Часы мужские, механические, на черном кожаном ремне, которые по качеству своему, сразу видно, что не очень хорошего качества. В принципе-то, наверное, какое-то время этот ремешок поносится, но явно быстро испортится. Очень тоненькая, простенькая здесь бакля, и мне кажется, что сломается она от активного ношения довольно быстро. Но в целом часы сами по себе интересные. Что касается габаритов корпуса, часы абсолютно небольшие, диаметр 39 мм, толщина 9 мм. Органическое стекло, выпуклое, как на классических всех абсолютно командирских и амфибиях, двунаправленный безель, без щелчков, задняя крышка завинчивается. На ней мы видим надпись «Водонепроницаемые», «Россия» и внутри герб. Крышку посмотрим попозже и откроем часы, посмотрим, что у нас внутри. Заводная головка завинчивается, и водозащита этих часов составляет по паспортным данным 2 атмосферы. Это очень нестандартный показатель, обычно минимально пишут либо 3, либо просто водонепроницаемые. Здесь на задней крышке надпись «Водонепроницаемые» есть, про атмосферы ничего больше, про метры никакой информации нет. Так что максимум, что в этих часах можно, это сполоснуть руки и не сильно бояться дождя. Часы механические, заводная головка завинчивается, и в первом положении мы можем часы завести, во втором положении происходит перевод стрелок. В этом механизме есть функция быстрого перевода даты. Если мы переключаем ее, возвращаем стрелку на позицию 8 часов и снова переходим в 12, дата переключается. Ну и давайте более детально посмотрим на элементы этих часов и оценим качество выполнения работы мастеров. В отличие от амфибий, в командирских используется латунь для изготовления корпусов часов, но при этом плюсом является несомненным то, что эти корпуса делают точно так же на заводе, не заказывают их из Китая. Сверху корпус покрыт хромом, но, говорят, сейчас появились и новые часы, которые покрываются нитридом титана. Не знаю, какое покрытие будет лучше, но хром себя показал как вполне надежный, не так быстро он облазит. Хотя, конечно, если часы подвергать воздействию влаги, если часы будут долго находиться не в идеальных условиях, то покрытие слезет и можно будет увидеть уже латунь в чистом виде. Кстати, многие специально убирают покрытие, оставляют просто латунные часы. И с одной стороны это выглядит, конечно, красиво, но на руке такие часы лучше долго не носить. Все-таки латунь не так хорошо влияет на кожу. Да и, собственно, сам материал будет портиться. У командирских часов очень много вариантов оформления. Данная версия, мне кажется, наиболее универсальна. Здесь нет ни танков, ни подводных лодок, ни кораблей, даже нет классической звезды.
Абсолютно простой черный циферблат, на нем есть разметка в 12-часовом формате и в 24-часовом формате. Красная секундная стрелка, окошко даты, надпись «Восток» и «Сделано в России». На стрелках есть люминофор, и также люминофор присутствует на часовых метках в этих синих треугольниках, которые как раз показывают часы, есть точки люма. И вот таким образом часы светятся в темноте. В принципе, сразу, если хорошо подзарядилось, то люм вроде кажется вполне ярким, но погаснут они очень-очень быстро. Шероховатая поверхность циферблата, и уже на нем сверху мы видим печатные индексы и надписи. И здесь претензий к качеству печати нет совершенно никакого. Все очень четко, очень хорошо выполнено. Но здесь надо учитывать, что завод имеет огромный опыт и уже миллионы таких циферблатов произвели, поэтому, думаю, наловчились и руку набили. В этом плане никаких нареканий на часы быть не должно. Безель в этих часах, само собой, двунаправленный, вращается в обоих направлениях. Можно использовать для засекания времени, но скорее имеет декоративную функцию. Корпус часов абсолютно зеркальный, и что лично мне не нравится, вот на этом зеркальном корпусе очень легко остаются следы от пальцев. То есть, если вы часов касаетесь, то следы легко и быстро остаются, и корпус выглядит уже не так нарядно. Если бы был корпус матовый, возможно, это было бы лучше и не так оставались следы. Ну и что касается стекла, оно здесь органическое, и, естественно, царапин ему не избежать. Царапаться будет легко, царапаться будет быстро и незаметно даже откуда. Как говорят многие, царапаются такие стекла просто об воздух. Кстати, сама задняя крышка выполнена не из латуни, как весь корпус часов, а из нержавеющей стали. Но поскольку сталь гипоаллергенная и на латунь может быть аллергия у некоторых людей, но по поводу стали здесь вероятность аллергии минимальна. Давайте откроем заднюю крышку и посмотрим, что у нас находится внутри. Здесь отвинчивается кольцо. Все сделано по классике часов командирских и амфибий. Завинчивается кольцо вокруг задней крышки, и саму заднюю крышку уже можем вытащить отдельно. И давайте посмотрим на механизм 2414А. Грустно, но механизм имеет довольно слабую обработку и даже следы какой-то грязи, хотя часы практически новые, часы до этого не вскрывались, но сразу видны следы масла, следы пальцев, за качеством здесь следили не особенно. Но при этом, опять-таки, наверное, можно сделать отсылку к цене. Все-таки часы стоят меньше 2000 рублей. Найти аналоги на рынке практически нереально, чтобы это был полностью мануфактурный механизм. В принципе, мануфактурные часы, потому что Восток производит не только механизмы, Восток производит и корпуса, и стрелки, и циферблаты. То есть полностью все часы собраны на одном предприятии. И, в принципе, какие-то огрехи, конечно, можно простить за эту цену. Собственно, такие они командирские, которые выпускались еще в прошлом веке и до сих пор в точно таком же виде выпускаются по сей день на часовом заводе «Восток». Сейчас «Восток» пробует производить новые модели, новые версии часов командирских. Недавно я снимал ролик про командирский К-39, часы с тритием, часы на кварцевом механизме, естественно, не собственном. И многие написали, что это для Востока шаг назад, что нужно оставлять собственное производство и делать непосредственно полностью мануфактурные часы. И если делать полностью мануфактурные, получаются они примерно вот такие. И вот таким образом часы смотрятся на руке, ощущаются они абсолютно комфортно, легко, вес у них небольшой, и носить такие часы абсолютно удобно. Пишите в комментариях, как вам командирские, что думаете, стоит ли продолжать производить эти классические часы, или заводу нужно делать какие-то особые серии и пробовать себя в новом дизайне. Спасибо за просмотр, до новых встреч на канале, пока!